Добрый день, друзья! Рад снова встрече на канале. Уверен, вы досмотрите видео полностью и оцените по достоинству этот материал. Хронический бронхит – это воспаление стенки бронха, которое проявляется кашлем с мокротой. Такой кашель беспокоит не меньше 2 лет подряд и длится не меньше 3 месяцев. Чтобы установить диагноз, нужно исключить другие причины кашля, например, сердечно-сосудистые заболевания, бронхиальную астму и туберкулез. В мире хроническим бронхитом страдают по разным странам от 3 до 20% взрослых. У нас в России от 10 до 20%. При этом хронический бронхит был выявлен у 500 человек на 100 тысяч населения. К факторам риска развития хронического бронхита относятся курение, воздействие пыли, дыма, вредных факторов труда, допустим, окиси углерода, сернистого ангидрида, окисла азота, переохлаждение при работе на складах, каких-то морозильных камерах, зимой на улице, проживание в сыром и холодном климате, наследственная предрасположенность и затяжное течение вирусной инфекции. Эти факторы не всегда, конечно, приводят к развитию болезни, то есть могут и не быть его причиной. Все причины хронического бронхита можно разделить на вызванные внешними и внутренними факторами. К внешним относят курение, в том числе пассивное. Доказана прямая взаимосвязь. Чем больше и дольше человек курит, тем выше вероятность, что у него развивается бронхит. Вдыхание органической пыли при работе с хлопком, джутом, коноплей, зерном, деревом, цементом. В группе риска также находятся сварщики и работники автомастерских, которые вдыхают сварочные выхлопные газы. Пусковым механизмом как развития, так и обострения бронхита могут быть вирусы. Это грипп, риновирус, аденовирус, какая-то микоплазменная, бактериальная инфекция. К внутренним причинам относят патологии носоглотки, при которых нарушается очищение, увлажнение и согревание воздуха перед его попаданием в дыхательные пути. К таким это относят хронический ринофарингит, полисинусит, в том числе полипозный. Бронхит иногда становится хроническим после удаления миндалин, который происходит из-за частых ангин. Миндалины, они выполняют защитную функцию, как стража на воротах. Если их нет, то инфекции легче попасть в организм. Также к внутренним факторам можно отнести нарушение местного иммунитета, то есть вторичный иммунодефицит. Еще одна причина – это заброс содержимого из желудка в пищевод, а затем в бронхи, что и приводит к кашлю. Теперь о симптомах хронического бронхита. Главный симптом – это, конечно, кашель, который может быть постоянным или периодическим, сухим или с мокротой. В начале заболевания кашель обычно появляется только по утрам, но со временем возникает в разное время суток. Иногда пациенты и не обращают на него внимания и осознают, что проблема существует только когда уже заходит достаточно далеко. Во время обострения бронхита может подниматься температура до 37, 38, даже 39 градусов. И появляются признаки интоксикации. Слабость, потливость, снижение аппетита. Обострения в основном возникают ранней весной и поздней осенью. В редких случаях на фоне лающего кашля человек может потерять сознание. Такой обморок возникает из-за спадения бронхов и провисания части трахеи. Во время обострения бронхита и на поздних стадиях может появиться и усилиться одышка. Как правило, сначала она возникает только при сильных физических нагрузках, но со временем появляется и при активности, которую ранее вроде бы хорошо переносили. Кроме усиления одышки, при обострении болезни увеличивается количество мокроты. Она обычно становится гнойной, зеленой, могут быть приступы кашля, иногда с рвотой. При хроническом воспалении повреждаются сосуды слизистой оболочки, что может приводить к кровохарканию. Часто оно проявляется при обострениях болезни. Бронхит – это одна из самых частых причин кровохаркания, кстати. Но к нему также могут, конечно, приводить и пневмонии, опухоли, действие каких-то бронхолитиков, патология сосудистой стенки и заболевания крови. На неопухолевые причины, связанные с патологией бронхов, острым и хроническим бронхитом, приходится от 30 до 60% случаев кровохаркания. Теперь патогенез хронического бронхита. В основе его лежат изменения слизистой оболочки и подслизистого слоя бронха, разрастание бокаловидных клеток, усиление работы желез бронхов и выделение большого количества слизи. У здорового человека, например, в бронхах вырабатывается примерно 500 мл секрета в сутки, а при бронхите 600 и более. Большое количество мокроты, а также воздействие раздражающих веществ на слизистую приводит к тому, что просвет в крупных бронхах сужается, а в мелких вообще
перекрывается. Слизь при этом становится густой, с трудом отделяется и застаивается. И на фоне снижения иммунитета в ней начинают размножаться всякие бактерии, условно патогенные. В норме-то они сосуществуют и не приводят к болезням. А при обострении уже начинают доставлять неудобства. Также становится больше макрофагов или лейкоцитов, которые защищают от бактериальной инфекции. И снижается выработка собственных защитных факторов. Вы, конечно, понимаете, что здесь обсуждается ваше здоровье, поэтому смотрите до конца и не пропускайте важные моменты. Из-за воспаления слизистая оболочка бронхов отекает, что приводит к метаплазии эпителия. Клетки одного вида эпителия погибают и заменяются другим видом, который уже не может выполнять ту же функцию. При воспалении дальних отделов бронхов нарушается выработка сурфактанта. Это смеси веществ, которая не дает спадаться альвеолам во время дыхания. Также ухудшается работа макрофагов, которые должны поглощать бактерии. И все это и приводит к хронизации воспаления. При долгом воспалении в бронхе может измениться эластичность стенок. Мягкие компоненты замещаются на грубую рубцовую ткань, из-за чего уменьшается податливость, растяжимость стенки бронха. Это приводит к деформирующему бронхиту, что иногда проявляется бронхиальной обструкцией и сопровождается одышкой. Выделяют два вида хронического бронхита. Это хронический необструктивный, проявляется только кашлем, одышки не бывает. И хронический обструктивный, когда не только кашель, но и свистящее дыхание и одышка, особенно при обострении. А по характеру воспаления выделяют катаральный бронхит, слабое воспаление со слизистой мокротой, прозрачной, белой или сероватой. Слизисто-гнойный бронхит, мокрота слизистая, но периодически, особенно по утрам, в ней появляется примесь гноя, она приобретает желтый или зеленый цвет. И гнойный бронхит, когда мокрота гнойная, желтого, зеленого и тогда коричневого цветов. Далее 3 степени тяжести течения бронхита. Это легкое. Когда заболевание протекает легко, пациент лечится амбулаторно, состояние быстро улучшается. Средне-тяжелое, возможно как амбулаторное, так и стационарное лечение, могут быть частые затяжные обострения, которые уже плохо поддаются лечению, требуют более долгого внимания. И тяжелое, тут уже нужна госпитализация, иногда даже несколько раз. Заболевание протекает тяжело, с частыми обострениями и плохо поддается лечению. Вообще, согласно некоторым классификациям, бронхит подразделяют на два типа. Это деформирующий, из-за воспаления изменяется стенка бронха, в ней разрастается соединительная ткань. И недеформирующий, когда воспаление задевает только поверхностные слои стенки бронха, без деформации. Еще можно выделить такие фазы течения заболевания, как обострение, сильный кашель с мокротой, может повышаться там температура, одышка. Стихание обострения, кашель, как правило, сохраняется, но уже слабее. И стойкая ремиссия, жалоб нету. Теперь про осложнения хронического бронхита. Они развиваются на фоне долгого воспаления, которое протекает без надлежащего лечения. Возможные осложнения – это бронхообструкция, нарушение проходимости бронхиального дерева, из-за чего ухудшается легочная вентиляция и отхождение слизи из бронхов. Эмфизема легких – разрушение стенок альвеол, при котором погибает легочная ткань и формируются пустые полости. Как правило, при эмфиземе пациент страдает одышкой и плохо переносит нагрузки. Бронхоэктоктическая болезнь – расширение участка бронха, при котором уменьшается количество ресничек эпителия и хуже отводится секрет из бронхов. Проявляется периодическим кашлем с гнойной зеленой мокротой. Температура часто не повышается и интоксикация не развивается. На фоне бронхоэктоктической болезни часто возникает обострение бронхита. Диффузный пневмосклероз – это изменение легочной ткани и уменьшение дыхательной поверхности одного или обоих легких. При большой зоне поражения появляется как одышка. Кровохаркание возникает в редких случаях, может быть симптомом тяжелого течения бронхита. Иногда именно по нему устанавливают диагноз хронический бронхит, но правильнее считать его все-таки осложнением. Самым грозным осложнением будет хроническая обструктивная болезнь легких. Она занимает одно из лидирующих мест по причинам смерти среди населения. Как правило, болезнь развивается на фоне деформирующего бронхита у курильщика. Основным симптомом ее является одышка. Сначала она проявляется только при сильной нагрузке, но со временем усиливается, и человек уже не может выполнять привычные действия, даже завязывать шнурки. Далее диагностика хронического бронхита. При диагностике очень важно тщательно собрать анамнез.
На хронический бронхит может указывать кашель в течение 3 месяцев не менее 2 лет подряд, а также наличие факторов риска. В начале болезни хрипы могут отсутствовать, но со временем начинают выслушиваться при аускультации. Хрипы могут быть сухими, жужжащими, свистящими, иногда и влажными, если появился секрет в бронхах. Свистящие хрипы появляются в основном при вторичной бронхообструкции, когда просвет бронха сужен, из-за чего воздух проходит с усилием. Хронический бронхит – это диагноз исключения, поэтому на втором этапе диагностики нужно исключить заболевания, которые тоже могут проявиться кашлем. Например, к таким относятся туберкулез легких, бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких, гастроэзофагальный рефлюкс, сердечно-сосудистые заболевания, бронхоэктазы, какая-то там онкология грудной клетки, заболевания ушей, горла, носа. Также важно убедиться, что кашель не является побочным эффектом приема лекарств. Допустим, он может возникать при приеме препаратов для снижения давления из группы ингибиторов АПФ, это энолаприл или зинаприл. При диагностике хронического бронхита проводят такие исследования. Это общий анализ крови. При стабильном течении бронхита вне обострения результаты обычно тоже нормальные. А во время активной фазы может увеличиваться количество лейкоцитов, возникнуть сдвиг формулы влево, что указывает на активное воспаление. Биохимический анализ крови. При обострении повышается уровень С-реактивного белка. Спирография с бронхолитиком проводится, чтобы исключить бронхиальную астму и хобл. Как правило, показатели находятся в пределах нормы, но при обструктивном бронхите могут быть изменения. Исследование мокроты особенно важно во время обострения бронхита. Можно увидеть выраженность воспаления, его характер, это гнойно или нет, сколько лейкоцитов, эритроцитов в мокроте, какая в ней флора. Желательно провести бактериальный посев микрофлоры, а также определить чувствительность бактерий к антибиотикам. Для назначения антибиотиков бактериальный посев мокроты проводится обязательно. Рентгенография органов грудной клетки в прямой проекции. На начальных стадиях бронхита обычно на рентгене патология не видна, но со временем легочный рисунок деформируется. И во время обострения рекомендуется проводить исследования в прямой и боковой проекции, чтобы не пропустить бактериальную пневмонию. Электрокардиография проводится для исключения сердечно-сосудистых заболеваний, допустим, ишемической болезни сердца, стенокардии, нарушения ритма сердца, которые могут тоже чем-то похожи быть. Также при диагностике может потребоваться консультация отоларинголога, консультация гастроэнтеролога при подозрении на другие заболевания. При долгом кашле доктор может назначить прием ингибиторов протонного насоса. Ну и переходим к главному – лечение хронического бронхита. Основные цели – уменьшить воспаление, улучшить отхождение мокроты и снизить ее количество. При необходимости также можно изменить тип кашля, допустим, перевести сухой приступообразный кашель в кашель с мокротой. Лечение хронического бронхита может включать прежде всего отказ от курения, это само собой. Может потребоваться работа с психологом, каких-то там прием препаратов, уменьшающих зависимость от табака. Увлажнение воздуха, поддержание температуры в доме на уровне 20-22 градуса. Особенно важно увлажнять воздух зимой, когда работают батареи и очень сухо. Дыхательная гимнастика. Она показана всем пациентам и помогает разработать дыхательные мышцы, способствует отхождению мокроты, улучшает работу бронхов и легких. Пациент совершает определенные движения, допустим, наклоны, повороты, подъем, опускание рук, ног, и упражнения совмещает с правильным дыханием. То есть в определенную фазу, как правило, надо делать вдох носом, выдох ртом. Муколитики позволяют разжижать и лучше выводить мокроту. Если нет противопоказаний, применяют амброксол, ацетилцистеин, карбоцистеин и другие препараты. Эти лекарства используются как во время обострения бронхита, так и для профилактики. Некоторые препараты обладают собственной противовоспалительной и антиоксидантной активностью, поэтому уменьшают частоту и длительность обострений. Противокашлевые препараты могут назначаться при сухом приступообразном кашле. Бронходилататоры могут применяться при обострении бронхита и бронхообструктивном синдроме. Эти лекарства воздействуют на рецепторы в бронхе, в результате расширяется его просвет и облегчается отхождение секрета. Антибиотики применяют во время обострения бронхита, если есть признаки бактериальной инфекции. Важно помнить, что к обострению бронхита чаще и приводят вирусные инфекции, а не бактериальные. И прием антибиотиков без показаний может подавить полезную микрофлору организма, особенно кишечника, и привести к дисбактериозу. Так что с этим не надо увлекаться.
Системные и ингаляционные глюкокортикоиды назначают при выраженном обострении с бронхообструктивным синдромом. У этих препаратов много побочных эффектов. Это развитие диабета, надпочечниковой недостаточности, гастрит, язвы, грибковых инфекций. Поэтому принимать их можно только по назначению врача. Ну и физиолечение. Метод выбирается индивидуально с учетом анамнеза. Может быть назначена УВЧ-терапия, электрофорез, магнитотерапия. Физиолечение применяют в комплексе с основной терапией, и заменить его оно не может. Методы физиотерапии не обладают достаточной доказательной базой, поэтому в последнее время их, честно говоря, назначают нечасто. Реабилитация. Тут может быть показано санаторно-курортное лечение с индивидуальным подбором физических упражнений. В программу реабилитации также входит работа с психологом, изменение питания, массаж грудной клетки. С психологом надо работать, когда пациенту надо бросить курить, и он не может это сделать самостоятельно. Ну и помощь также может понадобиться при депрессии, которая развивается на фоне одышки, активности, снижения. При хроническом бронхите рекомендуется ежедневно гулять, хотя бы по полчаса. Также будет полезно тренироваться на беговой дорожке, заниматься скандинавской ходьбой, лыжами. Физкультура способствует тренировке дыхательных мышц, улучшает отхождение мокроты и повышает сопротивляемость организма к воздействию плохих факторов. Прогноз при хроническом бронхите благоприятный. Как правило, лечение и устранение вредных факторов позволяет добиться стойкой ремиссии или снизить частоту и интенсивность обострений. Ну и еще раз скажу под конец. Отказ от курения обязателен. Если профессия связана с вредными факторами, то меняйте такую профессию. По возможности может даже сменить климатические условия, особенно если вы живете на севере. Понимаю, что за один раз сложно запомнить столько информации, поэтому в описании к видео есть ссылки на важные разделы этой инструкции. Подписывайтесь на канал Здравоведения и до скорых встреч!